Я думаю, вы помните. Мы начинаем свое движение от нижней станции канатной дороги Бескор айпетри которая находится в курортном поселке Бескор на высоте 86,5 метров от моря. Ну, как говорится, с морем поехали нижнюю станцию. Я видел, Итак, мы начинаем наше движение, набираем скорость. Набираем скорость, набираем скорость на нижнем участке. Мы будем, будем двигаться. со скоростью около 6 метров в секунду. посмотрите Посмотрите прямо под дорогой хорошо протоптанная тропа. Видите? Да. Называется эта тропа. заячья. угадайте, кто протоптал. Совершенно верно. Пассажиры, которые не сохранили свои билеты до средней станции. На средней станции высадили и отправили обратно за новыми билетами. Посмотрите, тропа в очень хорошем состоянии. Вы свои билетики обязательно, это касается всех, обязательно сохраняйте до средней станции. Мы с вами продвигаемся по нижнему поясу Крымских лесов, по так называемому Шибляковому поясу. Это дубы, грабинники, низкорослые кустарники. Под нами дорога. Она ведет в Алубку, достаточно узкая, достаточно извилистая. Но именно такие вот узкие извилистые дороги, объединенные общим названием Воронцовки, стали мощнейшим толчком к развитию этого края в середине 19 века. Строились по приказу Воронцова. Первая опора, держитесь за что-нибудь или того, кто держится силу естественных причин, чуть выше каждой опоры трос немножко провисает. Ничего страшного в этом нет, все хорошо. Под нами виноградники, здесь растет сорт винограда Каберне Савиньон. Из него изготавливается прекрасное красное сухое вино Каберне, которое выводит из организма радионуклиды, способствует общему обновлению крови и оздоровлению организма. Мы сейчас по -э поравняемся со вторым вагончиком. Это будет означать, что мы прошли половину пути. Можете помахать им руками, им это нравится. Вы увидите, как им это нравится. Чуть выше поднимемся, и вы поймете, почему у них такие радостно напряженные лица. Вторая опора, что делать, вы уже знаете. Ну вот и все, дорогие друзья. Больше опорная наши дороги не будет. На нижнем участке мы две опоры прошли, на верхнем опор не будет. С правой стороны горное озеро. Чистой водой каждый камушек убит. Камушки, но а воды нет. как что наполняются крымские озера, что даже такие водоемы не наполняются. А под нами трасса Ялты-Севастополь, на левом пути дорога на Севастополь, на на Ялту. И посмотрите, как дорога буквально граничит между собой два пояса крымских лесов, как резко изменился характер растительности вокруг. И посмотрите, пожалуйста, не покажется ли вам этот лес смутно знакомым. Не видели ли вы его где-нибудь, например, в сказ сказках? Таких как Варвара Краса, длинная коса, огонь, вода и медные трубы, король Олей. Многие, эти, многие свои замечательные сказки Александр Роу снимал именно из здешних Где-то здесь деревянный хулиган Буратино гонял вокруг дерева престарелого кукольника карабаса карабаса и издевался над престарелым человеком под Сейчас мы с вами будем заходить на среднюю станцию командной дороги, местской ветре. Выходите с вагончика Мы будем на правую сторону по ходу движения для неопределившегося права у нас там. Мы готовим свои билетики, распределяем один в одни руки. Здесь на контроле. Вы проходите и отдаете свои билеты безвозмездно, даром, без боя. Сейчас входим в станцию. Посмотрите, впереди две желтых рамы. Это рамы балансирующие. Они выровняют наш вагончик для того, чтобы мы хорошо вошли в станцию и могли нормально выйти. И они же покажут, не ходил ли кто по вагону во время движения. Если кто-то ходил, то у нас слегка тряхнет. Уже вижу, что А мы же стояли на месте. Кто стоял, кто не стоял. Все мы Тряхнет того, кто не стоял на них.